Он уходил без шума и ухмылок, в горле зажав обиды крик. Глаза, сверлящие затылок, застыли в удивлении на миг. Сварливо, по своей натуре, как молвят, без костей язык. Она как волк в овечьей шкуре, среди упреков и интриг. Он уходил без объяснений, устав от чувства вечного вины. Она желала разъяснений, ему хотелось тишины. Без разбирательств и эмоций он шел в неведомо куда. «Да что там? Перебесится, вернется!» — сквозь гнев подумала она. Он уходил дождливым утром, забыв на стуле свой пиджак, оставив боль с остывшим супом, тоску и форточный сквозняк. Без слез и воплей, как мужчина, с собой забрав лишь чемодан, в котором едкий запах сплина, да старый мятый кардиган. Он уходил, чтобы не вернуться. Он шел в неведомо куда и так боялся обернуться, чтобы не остаться навсегда.